холодильника витрина. Проблемка вот такая. То есть при включении зажигается модуль, и модуль выбивает. При этом автомат не выбивает. Так, при включении без компрессора модуль работает. То есть отключили компрессор. Что у нас видим здесь? Одна обмотка. Это что такое? Одна обмотка есть, а вторая полностью КЗ. То есть сгорел компрессор. Релюшку подключаем на 11-13 контакт. Подключаем кондер пусковой, а на крайне обмоточный 14 подключаем вход питания. Без разницы какой куда. Самое главное кондер подключить вот так. Вот. Это реле с Danfoss 15 целька. Четко, бать, четко. Нарезку. Все отлично. Тут тоже отлично. Не обожгись. Я это понимаю, тут тоже шикардосик. Скажите, вы какую-нибудь гарантию даете? Конечно. А бумагу какую-нибудь напишите? Естественно. Так, все подпаяли, компрессор установили. Все это так вот выглядит. Сейчас вакуумируем. Заправлять будем семишильдик 404 газ, полпилотом почти. Типа того. Угу. Кто-то не чистит конденсатор никогда. Вот он конденсатор. Вот этот. Его нужно продувать, чистить раз в месяц. Так, тарим 480, да? 60. 460. И приступаем к заправке. И в розеточку. Этот модуль посними. А потом как запустится компрессор. Все работает, да, качает. 460 грамм может быть. Так, все перезаправили. Спустя 10 минут температура упала с 27 до 8 градусов. Холодильник полностью работает.